Всем привет! Давайте сделаем такой расклад, что в дороге, что на пороге, а что в дверь стучит. Давайте посмотрим. Что в дороге, что на пороге, а что в дверь стучит. Так, что в дороге? В дороге двойка кубков, взаимная любовь на долгое время, где вы будете, королева пентаклей, где вы будете себя чувствовать стабильно, уверенно, наслаждение жизнью. Так, что на пороге? Что на пороге? Что на пороге? На пороге, возможно, здесь какая-то женщина сделает вам предложение в взаимном сотрудничестве. Возможно, с которой ранее было какое-то напряженное отношение, напряженная ситуация, где вы вынуждены были отстаивать интересы. Вот. И что в дверь стучит? Что в дверь стучит? Здесь из прошлого мужчина. Король мечей. Выпадает туз мечей, король мечей. То есть им будет принято какое-то важное решение. Что это за решение? Что это за решение? Давайте посмотрим. Что это за решение? О браке. Карта суд. Урожай в этой колоде. Скорее всего, он сделает вам предложение. Еще какая карта? Да. Это предложение о браке. Это у вас на пороге. Вот такие события.